Всех приветствую, Сергию Посада. Ребят, хочу короткий ролик, часть вторая, доработка камина, дешевого, недорогого китайского камина. Очень много не ожидал я, очень много сразу откликов, вопросов в личку, на почту люди пишут, где камин покупал. Ребят, отвечаю коротко и быстро. Ребят, камин покупал просто, пошел на рынок, их там навалом, новогодние распродажи, эти камины продаются везде. Можете на Яндексе, можете на Озоне, а можете просто вот как я сделал в торговом центре. Купил, вот он, валяется у меня пока тут вот, пока я открыл. Ну и главное, вопросы. Ребят, а как громкость регулировать? Да, ребят, эта плата подразумевает регулятор громкости. Вот видите, вот такие кнопочки, две штуки стояли, вот я их выпаял, вот они, две. И на место них вот впаял проводки, видите, вот если коротко, вот видите, 4 проводка. Короче, эти кнопки, если короткое нажатие, они перематывают треки. Если у вас треков много, они будут перемотку делать. Если вы долго держите кнопочку, одна, соответственно, добавляет громкость, другая убавляет. Что я сделал? Вот видите, просто вот были дома кнопочки, чтобы не портить корпус там и, как говорится, вообще на корпус провода не цеплять, чтобы, ну, не тянулись они к нему. Видите, он отдельно снимается. Я не люблю, когда провода и сопли тянутся. Я их сделал скрытно. Вот они, видите, две кнопочки. Я поставил их, а они будут под подставочкой внизу. Вот они, видите, раз и два. Одна громкость добавляет, другая убавляет. Ну вот смотрите, сейчас вот динамик я разверну к вам. Давайте разверну его к вам. И давайте убавим громкость. Вот смотрите. Вот она, видите, убавилась до нуля. Дальше. Вот добавляется. И вот она вернулась, громкость, как вы видите. Даже на максимальную, то есть... Все, пожалуйста, ребят. Регулятор громкости у вас есть. Ну, допустим, да, бывает, знаете, засыпаете, там хочется потише сделать, чтобы он не трещал на весь дом. А иногда надо погромче, нравится кому-то, там, хруст вот этих дров там и прочее. Ну и, ребят, еще небольшая доработка будет. Я заказал вот этот динамик 8 Ом. Вообще, я почитал, рекомендуется динамик 3 ватта помощнее и 4 Ома. Вот, и я нашел динамик офигительный, считается, что он самый нормальный, вот из этих китайских, вот, пожалуйста, вот он так выглядит, вот, посмотрите. Я себе заказал на Озоне. Ищите на Озоне, ссылку давать не буду, просто ищите на Озоне. Ну, на этом вот, в принципе, я думаю, тут больше дорабатывать нечего, ребят. Ну, по-моему, все на высшем уровне, по максимуму, как говорится, мы эту плату. Ну, можете вот эти две кнопочки еще, видите, остались. Две кнопочки, да. Ну, это там пауза, play. Ну, я не знаю, если вы можете какую-нибудь музыку записать в него на флешку, на SD-карту. Вот она, видите, там SD-карточка у нас стоит. Музыку, чтобы с музыкой было что-то, понимаете, музыкальный камин, еще что-то. Но это уже на ваше усмотрение, ребят. Можете, да, вот все 4 кнопки вывести. Я 2 вывел, которые мне только для громкости нужны. Как плеер я не планирую камин испытывать. Вы можете его как плеер еще использовать, понимаете? Ну, я считаю, это уже лишнее. Камин, он должен быть камином. Ну, если новогоднюю музыку, то туда поставить. Не более того. В общем, все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, кому понравилось. Жманайте колокольчик, будете первыми узнавать новости с моего канала. Всех жду в Сергиевом Посаде.